Всем привет! В этом видео я расскажу вам, как решить одну из самых раздражающих проблем Linux для русскоязычных пользователей, связанную с переключением языковой раскладки по комбинациям клавиш Ctrl-Shift или Alt-Shift, чтобы переключение работало как в Windows и при этом не было проблем с работой горячих клавиш. Я сам долго искал элегантное решение этой проблемы. Наконец-то я нашел его и теперь спешу поделиться им с вами. Если вы в курсе этой проблемы и спешите, то вот тут тайм-код с решением. Пожалуйста, пользуйтесь. Если вы используете операционную систему Linux, но при этом привыкли или продолжаете пользоваться Windows, то вы, возможно, сталкивались с проблемой переключения языковой раскладки клавиатуры. В Windows переключение раскладки можно настроить либо на Ctrl-Shift, либо на Alt-Shift, поэтому это, скорее всего, то, к чему вы привыкли. В Linux помимо этих комбинаций доступно также множество других вариантов переключения. Но поскольку вы привыкли именно к одному из этих вариантов, то в Linux вы, скорее всего, хотите переключаться таким же способом. Однако в Linux с этим есть одна проблема. В Windows переключение раскладки происходит в момент отпускания кнопок, а в Linux в момент их нажатия. Казалось бы, ну какая разница, на нажатие или на отпускание, это же вопрос доли секунды. Но когда это происходит при нажатии, то возникает проблема с горячими клавишами, содержащими в себе комбинацию переключения раскладки. А это довольно большой процент от всех горячих клавиш. С Ctrl-Shift побольше, с Alt-Shift поменьше. В итоге, если вы выбрали в Linux переключение раскладки как в Windows, то вы лишаетесь возможности использовать значительную долю горячих клавиш в программах. А если вы предпочли сохранить горячие клавиши, то вам придется использовать какую-то другую комбинацию клавиш, например, Windows пробел или Caps Lock или что-то подобное. Это ничего, к этому можно привыкнуть, но если вы продолжаете пользоваться Windows или даже постоянно переключаетесь между Linux и Windows, например, как я при использовании виртуальной машины, то вы будете постоянно путаться. В Linux вы будете пытаться переключиться как в Windows, а в Windows как в Linux, или будете нажимать сразу два варианта подряд, чтобы наверняка. Это неудобно и это очень сильно может раздражать. Почему же разработчики Linux, а точнее разработчики оконной системы X11, сделали переключение раскладки таким недальновидным образом? У меня нет на это ответа. Не хочется ругать людей, которые создавали бесплатный продукт, бескорыстно стремясь сделать этот мир лучше. Но в то же время я считаю, что если делаешь что-то, то либо делай это хорошо, либо не делай никак. Первые упоминания об этой проблеме, официально зарегистрированные в виде бага на сайте bugs.freedesktop.org, появились в июле 2004 года, а точнее даже в июне. С тех пор и по сей день данный баг остается нерешенным, хотя прошло уже 20 лет. И он не будет решенным никогда, по крайней мере в рамках оконной подсистемы X Windows System. Причем еще в 2010 году один умелец по имени Илья Муравьев написал патч для X11, который исправляет переключение раскладки с нажатия на отпускание клавиш. В нем всего порядка 80 строк кода, но мейнтейнеры X11 отвергли его патч из-за того, что это изменение, возможно, нарушило бы какую-то обратную совместимость с другими частями системы, которые как раз полагаются на существующее неправильное поведение. Причем конкретных проблем совместимости выявлено не было. Просто это для них слишком глобальное изменение, которое требовало масштабного тестирования. Поэтому предпочли просто отклонить. Разработчики в основном англоязычные, им самим это переключение раскладки не особо нужно. Кроме того, X11 был разработан в середине 80-х годов. За эти годы его код превратился по сути в legacy. Код стал очень сложным и чрезвычайно хрупким. Стало очень трудно вносить какие-либо полезные изменения, которые не ломают что-то. Поэтому, по сути, последние несколько лет X11 не обновляется и считается заброшенным. Вместо него разработчики трудятся над созданием замены для X11 под названием Wayland, где планируется учесть и решить недостатки X11. Однако на 2024 год Wayland пока не готов и не может служить заменой для X11. И такая ситуация, скорее всего, продлится еще несколько лет. Кстати, в 2013 году я сидел под Ubuntu 13.04, и там данной проблемы не было. Значит, тот или какой-то другой патч в том или ином виде там присутствовал. Но в 2014 году в версии 13.10 обновился GNOME, добавилась поддержка iBus, и в результате переключение раскладки опять поломали. И с тех пор уже 10 лет она остается сломанной. Раньше я уже пытался найти решение этой проблемы, но найденные решения казались мне либо сложными, например, применение патча и перекомпиляция X11,
либо потенциально проблемными, например, установка исправленных пакетов из неофициального PPA, так как можно поломать графический интерфейс, либо в будущем столкнуться с проблемами в зависимостях при обновлении. Некоторое время назад я наконец-то смог найти очень элегантное решение, которое вообще не вмешивается в низкоуровневую работу операционной системы. Не надо ничего патчить и устанавливать из неофициальных источников. Мы поступим проще. Мы просто не будем использовать то, что плохо работает, и сделаем свое решение. В этом мне невероятно помог ChatGPT. Сам я не настолько умный, но у меня хватило терпения в том, чтобы не сдаваться на протяжении 5 часов и постоянно направлять ChatGPT в нужное русло, так как его постоянно клонило к тупиковым идеям. Только посмотрите, какой объем переписки. Мы перепробовали с ним огромное количество нерабочих вариантов решения, прежде чем нашли одно рабочее. Я уже прожил с ним около месяца и могу подтвердить, что найденное решение работает идеально. Итак, в X11 есть поддержка разных раскладок клавиатуры, но плохо работает переключение. Поэтому мы отключаем в настройках переключения раскладки и не используем его совсем. В то же время, несмотря на то, что на низком уровне у X11 есть какие-то сложности с обработкой событий отпускания клавиш, технически мы все же можем эти события перехватывать и получать. В X11 есть штатная утилита Xinput, с помощью которой можно настраивать и тестировать клавиатуры и мыши. Для начала нам надо узнать ID устройства нашей клавиатуры. Для этого введите в консоли команду xinput_list. Выведется список устройств ввода-вывода. Слева название устройств, а посередине колонка ID. Нам нужно найти нашу клавиатуру по названию, либо просто перебором. У меня в VMware используется виртуальная клавиатура AT Translated Z2 Keyboard с ID 8. Для этого запускаете команду xinput_test и ID устройства. Ctrl-C для прерывания. Если вы выбрали правильное устройство, то при нажатии любой клавиши в консоли будут появляться строчки Keypress и Keyrelease с числовыми кодами. Это коды кнопок. У каждой клавиши свой код. А благодаря отдельным событиям мы можем отлавливать как нажатие любой клавиши, так и отпускание. Теперь, когда мы определили ID нашей клавиатуры, создадим bash-скрипт, в котором будем в цикле опрашивать вывод от xinput_test, парсить его и искать нужную последовательность событий клавиатуры. Вот так выглядит скрипт. Вот здесь вам нужно подставить ID вашего устройства, определенный ранее. А вот здесь задаются конкретные последовательности событий, на которые будет срабатывать переключение раскладки. Просто закомментируйте или удалите те, которые вам не нужны. Поскольку мы можем в разном порядке нажимать и отпускать Ctrl и Shift или Alt и Shift, у нас на каждую такую пару по 4 возможных последовательности. Хотя нажатие и отпускание двух кнопок содержит 4 события, мы обрабатываем только 3, поскольку именно такой способ переключения реализован в Windows. В Windows переключение происходит, когда мы отпускаем первую из двух нажатых клавиш. Мы просто делаем так же. Сохраняем этот скрипт под любым именем где угодно. Я в своем примере сохраняю под именем kb_layout_switch.sh в корне домашней директории. После сохранения этого файла добавьте ему право на исполнение через chmod +x имя файла и запустите его. Теперь при нажатии и отпускании комбинации Ctrl-Shift или Alt-Shift в консоль помимо кодов событий вводится сообщение о переключении раскладки. Итак, мы научились перехватывать нужные нам комбинации клавиш. И теперь нам нужно, собственно, научиться переключать саму раскладку. К сожалению, штатные средства Linux не позволяют этого сделать. По крайней мере, я не нашел как. Поэтому для этой цели мы будем использовать некоторую внешнюю утилиту, которая выложена на GitHub. Написано неким Сергеем Мироновым, называется XKB_switch. Вот ее описание. Сейчас мы ее скачаем, скомпилируем и установим. Но перед этим нам нужно поставить некоторые недостающие пакеты, которые нужны именно для компиляции. И мы все необходимые пакеты установим сейчас прямо одной строчкой. Sudo apt install. И вот такой список. Тут у нас JIT, CMake, GCC и разные библиотеки вспомогательные. Так, скачиваем, устанавливаем. И теперь мы можем склонировать репозиторий
прямо вот сюда, в домашнюю директорию. Потом удалим, если что. Все, склонировали. Теперь переходим в каталог с репозиторием XKB Switch. Создаем здесь папку build, заходим в нее. И внутри этой папки вызываем cmake 2 точки. Так, у нас все как бы тут как бы сконфигурировалось. Теперь выполняем команду make. Так, мы скомпилировали. И теперь sudo make install. Вот, установили. Теперь XKB Switch. Он ругается на то, что не может найти какую-то библиотеку свою. В этом случае помогает sudo ld-config. Еще раз. Все. По умолчанию он выводит текущую раскладку. Если у нас будет, допустим, русские, то он будет, соответственно, выводить ru. И теперь нам нужно просто доработать наш скрипт, добавив в место, где у нас выводится keyboard switch, несколько дополнительных строчек. Вот таких вот. Тут мы получаем текущую раскладку. И если она равна US, то есть английский, то переключаем на русский, то есть switch на русский, иначе на английский. Все очень просто. Сохраняем и пробуем запустить. Вот. Нажимаем Alt-Shift. Опа, стал английский. Alt-Shift, русский. Причем, обращайте внимание, что мы сначала нажимаем Alt-Shift, язык остается русский. Отпускаем, ну, допустим, Alt. Оп, английский. Еще раз. Нажимаем Alt, Shift. И теперь, допустим, сперва отпускаем Shift. Оп, русский. То же самое с Ctrl-Shift. Или можно сначала Shift, Ctrl. Тоже происходит переключение корректно. Вот. Ну, то есть вы можете просто там удалить ненужные комбинации клавиш, чтобы только на то, что вам нужно, срабатывало. В моем примере оно работает и на Alt-Shift, и на Ctrl-Shift. Ну и, собственно, все. Все, что нам осталось сделать сейчас, это добавить данный скрипт в автозагрузку. И чтобы его не было видно, чтобы не было видно этого черного окна консоли, чтобы все работало как бы автоматически и не мешало вам никак. Для этого мы идем в каталог .config, автостарт. И здесь создаем файл с вот таким вот содержанием. Здесь мы указываем в exec путь до нашего скрипта. Тут у меня вот мое имя пользователя указано, у вас тут будет свое имя пользователя. Сохраняем под именем, ну, допустим, kb layout switch.desktop. Так. И теперь мы можем выйти из нашего сеанса, все закрыть. Делаем завершение сеанса. Входим. И теперь у нас должно работать переключение. Нажимаем Alt-Shift, отпускаем. Произошло переключение. Нажимаем Ctrl-Shift, отпускаем Shift. Опа, переключилось. Замечательно. Все, мы победили. Аллилуйя. На этом спасибо за внимание. Пока.